Вы сегодня как раз затрагивали эту тему бадов, и я действительно могу подтвердить, что бады не все могли решить то, что они решили сейчас. И я вижу, сколько моих людей клиентов и в моей семьи мы получили результаты. Первый результат моей мамы, которая 15 лет пила бады, но у нее были липомы лимфомы на руках, за 4 месяца их не стало. Мой ребенок, девочка 10 лет, 3 года назад у нее были носовые кровотечения, когда она сидела на уроках, вот сейчас девочка может показать себя, у нее были носовые кровотечения, и БАДами мы не могли это исправить, и за 4 месяца у нее полностью укрепились капилляры, и носовые кровотечения уже 3 года их нету. И есть у меня клиенты, которые живут в Италии, у меня одноклассница живет в у нее тоже 55 лет, и у нее были постоянно носовые кровотечения, жара и талии. У нее уже такое прединсультное состояние было. И несколько месяцев, и уже три года носовых кровотечений нет. Очень хорошо укрепились капилляры. А теперь по результатам моим. У меня была фиброзно-кистозная мастопатия. Я девочку родила в 45 лет природным э, способом, благодаря бадам, знание бада помогло и у меня миссия, я, у меня много людей, женщин родили впервые стали благодаря мне мамами, да? я очень рад, рада этому. И у меня была фиброзно-кистозная мастопатия и фиброаденома была и множественные кисты, потому что я не кормила ребенка грудью. И бадами мы не могли это с этим справиться. И через два с половиной года я пошла на УЗД. И врач не могла понять, что происходит. Она не находит фиброаденому, она не находит множественные кисты. Маленькие, средние, все исчезли, а большая, которая была 32 мм, стала 13. И это я в январе этого года делала УЗД, а сейчас я чувствую, что ее вообще нету. Так что скоро снова пойду на УЗД и потом поделюсь результатом. У заде всіх внутрішніх органов а мені 55 років, все ідеально працює. Желчні, почки, поджелудочне, у моїх костей. что реабилитолог сказал, Оксана, а можно ваше УЗД сзади меня повесить, чтобы все видели, какие должны быть кости, связки и жидкость в суставах, потому что он видел, что мне 55 лет, а говорит, а ваши органы внутренние работают как на 35 лет. Я говорю, нужно, я говорю, нужно с людьми этим даже делиться. Я всегда визитки свои раздаю Врачам, потому что я говорю, ну такая тема, грибы, пептиды, я говорю, идите к нам. Ну вот так я знакомлюсь с врачами и привожу их тоже в нашу компанию. А теперь результаты моих людей очень яркие. Я вот выбрала список и я быстренько говорю. Ревматоидная артрит, четверо людей. Одна женщина снята с гормонов 13 лет гормонов за год и три месяца, которые она пила наши продукты, и это было... LF, Acceler, Bicardio, и CBD, конопляне масло. На ті п'ятерці за год і три місяці зняті гормони. Другая женщина рематої артрит, через чотири місяці була сняті операція по. Анг... у нее были гланды, хотели вырезать, нету этой операции, и у нее были уже проблемы с сердцем, осложнения дало. Кардиолог сказал, не надо делать операцию, это были вот такие яркие результаты на наших продуктах. Теперь подагра. Подагра мужчина, 56 лет, три года подряд он пил по мочевой кислоте на три месяца таблетки, чтобы уровень мочевой кислоты держать в норме первый же месяц, а он пил ЛФ, Акселер, Редженер, Бикардио, 4 продукта, конец месяца мы ему забираем таблетки, и уже год он без единой таблетки. Его жена настолько вдохновилась, и через полгода только, правда, начала тоже пить клеточное питание, и у нее полностью исчез варикоз. Дальше. Подагра, молодой мужчина, 20 лет. Сейчас мальчики, я, вот у меня два мальчика, которых я веду по 20 лет, у, дни, у одного витилига и очень хорошая динамика. У него на лице Витилиго начала исчезать, а у другого подагра, потому что дети что пьют? Энергетики, кока-колы, редбулы и так далее. Мы полностью поменяли э, к тарелку питания и наше клеточное питание, и вес ушел, и боли, которые мальчика мучили несколько лет, потому что у него подарок с первого месяца они исчезли. Дальше. Бронхиальные астмы. Я несколько детей веду, потому что переселился с Херсона. Очень хорошая динамика. Дети без ингаляторов. Панические атаки и антидепрессанты. Несколько женщин у меня полностью сняты с антидепрессантов, а несколько лет они были на антидепрессантах. И очень еще яркий результат, который мы получили, когда мы возвращались с форума, который у нас происходил в Польше, в Жешеве. Мы спасли благодаря компании Бепик клеточному питанию женщину. Она ехала в автобусе, у нас был двухэтажный автобус, и когда была остановка, она просто падала, упала на руки моей партнерши, которая ехала с, тоже со мной, и она подбегает и говорит: Оксана, у тебя что-то есть капли наш отвод да. drops? Я говорю: Да. да. Здоровья. Женщину закатили за глаза, у нее был прединсультный стан, руки были холодные, она потеряла сознание. Мы открываем рот, просто вливаем от два дропс, и у меня была бикардия. Я быстренько разрываю этот порошочек, и засыпаю на язык, и мы вливаем воду. Минут пять мозг включился, у нее начал кровообращение, теплые ручки стали, цвет лица поменялся. Я, я эту баночку ей подарила, я говорю, что с вами такое? Она говорит, у меня четыре протрузии, и у нее защемляется сонная артерия. Я говорю, так идите к нам, она живет в Польше, сама переселенка, но с Украины. Я говорю, посмотрите, как вот за пару минут мы вас ну, как бы, <laughs> привели в чувство. Но это что тоже не делай. Я говорю, надо восстанавливать свое... Но это благодаря тому, что у нас, вот, у меня всегда от водров с собой эм, сумочки, вот да. это, что произошло. И действительно, компания Бепик, наша продукция, она спасает людей жизни. И очень много у меня зафиксировано, я работаю много через анализы, у киста была, нету, миома была, не стала ее, ну и внутренние органы, я вижу, как за 90-120 дней абсолютно меняется биохимия крови людей. И поэтому я очень благодарна компании за продукт, разработчикам нашим. Спасибо большое, спасибо Галье за возможность я очень хочу познакомиться с Галию, потому что такие вот встречи, которые здесь происходят, и люди могут поделиться результатами, это дорого стоит. Обязательно приеду, прилечу в Казахстан, чтобы познакомиться со всеми. Спасибо большое.